Это наша красная рыба. И торт на день рождения Машеньки. Я обнаружила в холодильнике свои продукты. Открываю холодильник, а там моя банка с красной рыбой и торт, который я вчера купила. На коробке записка «Не трогай». Это для Машеньки. Я выхожу в комнату, свекровь улыбается. «Мама, где мой торт?» «Наш торт, дорогая. Машеньке сегодня 6 лет». Я замерла. Значит, мои продукты, теперь, наши. Вдохнула и спокойно сказала: «Хорошо, в следующий раз куплю 2, один Машеньке, второй себе, и спрячу на работе». Она засмеялась, а я только подумала, пора покупать свой холодильник.